Это не Украина, не работающие молодые ребята. Вы не видели по телевизору, что встречается в этой стране, которая освобождала их? Старые пожилые люди, а молодые где-то, они служили в ополчении все, понимаете? они а в ополчении все, молодые люди, по-своему, не против, не против, не против. Армия, понимаете? А украинская армия тоже наемная армия. Она получает 6 тысяч солдат, получает 6 тысяч гривен в месяц. Правильно? Тоже наемная армия. То есть наемная армия украинская воюет с наемной армией российской, которая тоже получает до 5 тысяч гривен. Вот это нас брешут, замалчивают наши политики. Понимаете? Якобы чеченцы приезжают сюда, якобы. Знаете? Ну ерунда, что вы... в этом году стали От... в армию против брата. Ответьте мне на один вопрос. Да. На какой должности вы работали в у... райкоме партии? Зачем это вам знать? Не, это, Сейчас коммунисты испортились, Идеологическая... стали демократами и националистами. Видите, коммунисты испортили, стать демократами и националисты. Националисты никогда не стоят коммунистов, А вот из коммунистов и националисты вот сделать. Почему? Хорошие продукты. Можете его хороший продукт можно использовать. А никогда вы не станет хорошим. Старый человек никогда не станет молодым. А вот молодой, извините, станет старым Поэтому коммунисты испортились, стали демократами националисты. А националисты уже никогда не будут коммунистами. Почему Украина разваливается? Потому что мы в национальное государство. Мы как Югославия, как Чехословакия. Правильно? Почему развалилась Чехословакия на Чехословакии? Это на нация, правильно? Там коммунистов не надо уже, конечно. Мужчина, я в интернете назову это бредом сумасшедшего. Правильно? Там коммунистов не нужно. Чехи отдельно, Швейцарские отдельно. даже ожидает Югославский сценарий. Русскоязычное население, кто будет на, на, востоке Украины? За что они воюют? За русский язык, который государственный и федерализация Украины. А власти всех Кургина говорят, мы против не согласны. Они открыто вам не говорят, что они против русского языка. Скрывают. Понимаете? Дальше, когда врешь, побеждаешь. А когда правду говоришь, Теперь люди будут и верить, и не верить. А правильно? в тюрьме вы не хотите посидеть лет пять? Я правду говорю. А кто вы назовите себя. А? Назовите себя. А не хочу говорить. А, не хочу. Демократия Вам устакают. надо лет пять-десять. Нас, заметьте, кто по выступают. выступает. Те, кто одну сторону защищают. Правильно? Брешки. Понимаете? А правду, если сказать, они скрывают эту правду. Они не, не, не предут, что все население воюет. Да. Что, молодые люди воюют, почему там? Потому что они без работы. Здесь работы никакой нет. И они вступают в ополчение. Мужчина, тут мужчина даже. вы себя ведете как первый Спасибо. сепаратист Киева. Да. А вы смеетесь? Я не сепаратист. Я не просто не человек. Вы их видели?